У каждого случалось в жизни удивляться. Едешь ты в автобусе и видишь, как входит в него здоровяк такой, что аж голову в груди жмет, а в плечах как два шкафа. Вот и удивление. Или вот еще, например, идешь в магазин, а по пути многомиллионный спорткар встретишь, и это в твоем-то городе. Но все это удивление обычным вещам. Есть еще удивление необъяснимому. Это когда ключи только что на столе лежали, а теперь их уже нет. Или когда в небе тарелка зависла. Или когда тебе говорят «будь здоров», а в комнате ты один. И ты удивляешься. Да еще как. Именно это и случилось с Владом. Вот он только что важно шагал по улице, минуя приевшиеся палисадники и заборы, и погрузившись в свои будничные мысли. А теперь перед ним стоял незнакомец. И ладно бы просто стоял, так еще и вместо головы у него красовалась мышиная морда и кепка поверх. Вот ведь зрелище. Влад вздрогнул и уставился на него с открытым ртом. Прохожий же уставился на него, а на их обоих уставилась тишина. Но, наконец, прогнал ее незнакомец. Тут Влад отмер и прошел мимо на ватных ногах. За спиной незнакомец хмыкнул и что-то произнес. Он шел, а в голове все прокручивалось, а эта мышиная морда с ее мехом, глазами, ушами и усами. А мимика-то какая? Такая лишь у живых бывает. Маски такое не приделаешь. Сейчас, конечно, всякое делают, но чтоб так? И тут Влад снова резко затормозил, словно в стоп вошел, и тихонько простонал. Перед ним снова была морда, только теперь уже кошачья. Морда сузила глаза, фыркнула и прошла дальше. А чуть дальше у куда-то идущей фигуры отчетливо проглядывался голубиный клюв. Теперь уже Влад судорожно глотал воздух, словно в припадке, осмотрелся. Вокруг обычные для городов дома. Когда он вышел, сотрясаясь ближе к дороге, где ездили совершенно обычные автомобили, то стали мелькать и обычные для города вывески. Вот только прохожие к определению обычных не подходили совершенно. Пораженный Влад чуть ли не влетел в одного из них. Карр, смотри, куда прешь. Извините, пробормотал он смущенно. Извините, Передразнивал его человека-ворон. царек природы, смотри, корону не оброни. После чего он важно поправил одежду и пошел дальше. Вот поспешил удалиться, и долго же он дальше расхаживал по городу и ловил на себе недовольные, а иногда откровенно презренные взгляды. Наконец ноги остановили его возле яркой вывески с надписью «Бар». Он попытался пройти мимо, но ноги взбунтовались и отказали. Выбора не оставалось. Он осторожно вошел. Выпить точно не помешает. Дверь звякнула, привлекая внимание любопытных собачьих глаз, которые, увидев его, задумчиво нахмурились. Сделав заказ, он уселся в самый темный угол и стал думать, как он сюда попал, что это за место, все ли с ним в данный момент в порядке. Вопросов много, а ответов нет. На всякий случай Влад вспомнил все, что делал с утра, но это не помогло. Этот день прошел совершенно естественно и ничего не предвещал. Затем он себя ущипнул ровно 3 раза, но и это не помогло. Вокруг ничего не поменялось и продолжило напоминать ему какое-то безумное шоу. Город как город. Вот только люди, звери. И как тут быть? Затем Влад почтенно икнул и заказал еще бокальчик янтарного пенистого напитка. Уже 3-й.
Тем вот почтенный икнул и заказал еще бокальчик янтарного пенистого напитка. Уже третий. Первый глоток, второй, третий. А вот и слабая туманка опустилась над его разумом. Влад расслабился и подумал: может, ты не все так плохо? Ну, звери вместо людей. Ну и что? Все же как обычно. Останусь тут, закреплюсь как-нибудь. А затем сквозь приятные образы ворвались эти взгляды, адресованные ему от случайных прохожих, и по его спине пробежали мурашки. С такими взглядами добра не желают. Влад понял, нужно выбираться. Его же тут убьют. Вот только как? Прозвенел колокольчик, и в помещение вошли трое с воробьиными мордами. Двое просто скользнули по нему сердитыми взглядами. Но вот третий... Опа! Воскликнул он. Его клюв был более раскрыт, чем у других, что напоминало какую-то травму. «Кто это у нас тут? Человек, да?» Один из троицы воробьев в красной кепке хлопнул его по плечу и нахмурился. «Димон, успокойся. Пойдем лучше выпьем». Третий в белой футболке молчал. Да какой выпьем? Встрепенулся Димон. Это же он! Я вам рассказывал! Это он мне ту гайку скормил, а потом ржал, как конь. Там, в ледном мире. Хватай его, пацаны! Теперь уже встрепенулись все. Влад хотел быстро объясниться, но вдруг ощутил, как по губам у него стало стекать что-то соленое и теплое. Ну что, попался, тварь? Это была полноценная драка. Тройка калашматили Влада. Влад отвечал тем же тройке. Бармен что-то гавкнул, благоразумно скрылся за стойкой. Влад сражался не так уж и плохо, и периодически по кому-нибудь да попадал, но все же перевес был на стороне врага. В конечном итоге он, прикрываясь от пинков, просто лежал. «Я полицию вызываю!» – заорал бармен. «Так, все, хватит с него, валим! Попили, блин, пивка называется!» А потом, когда тройка ушла, бармен помог тому подняться и усадил за стол. «Валил бы ты отсюда, человек!» – сказал он. «Людей тут не любят. Убьют тебе тут. Вот и все». Заметил я, что не любят. Недовольно буркнул Влад, растирая разбитую губу. Только за что? Бармен тем временем обрабатывал его раны. «За что?» – ухмыльнулся он. «Да за то, что ты человек. Вы, например, в людном мире, как к нам, братьям вашим меньшим, относитесь?» Влад нахмурился. «Вот то-то и оно. Вот за это». Но это ведь они, не я!» – возмутился он. «Этот воробей бы так не сказал». Влад не унимался. «Что еще за людной мир ты упомянул?» – спросил он. Перед ответом бармен по-собачьи гавкнул. «Людной мир. Место, где вы все, люди, проживаете. А это его другая ипостась. Животный мир. Животное отражение мира людного. Эти два мира тесно связаны. Например, животные из людного мира умеют проникать сюда и жить тут как люди. Им это дается нетрудно. А вот люди же делают другое. Люди не могут попасть сюда по своей воле. И выйти, соответственно, тоже. Слишком уж вы отделены от нас в плане разумом. Но иногда исключения в виде тебя бывают. Да ты уже и сам, должно быть, понял». Вот внимательно слушал. Сказанное ему не нравилось. «Как же мне выйти? Просто подумать об этом? Так я все это время только об этом и думаю». С грустью сказал он. «Просто думать мало. Как я уже говорил,
Вы, люди, не умеете пользоваться этими переходами по своей воле. Иди туда, откуда сюда попал, не ошибешься. Тут вот понял, что все-таки был прав. Если он хочет выбраться отсюда, а он хочет, то должен возвращаться по точно той же дороге назад. «И советую тебе поторопиться, человек», — предостерег его пес. «Если долго будешь валандаться, переход закроется, а здесь ты не выживешь. Сам видишь». Поблагодарив бармена за помощь, Влад стрелой выскочил на улицу. К счастью, воробьи ему ничего серьезного не отбили. Алкоголь не сильно туманил память о дороге, по которой он пришел. Влад помнил, а ноги его несли хорошо, и даже отлично. По дороге он ловил презренные взгляды, кое-кто даже кидал неприличные жесты. Но Влад игнорировал, не до этого ему сейчас было дело. Здесь он не был царем природы, венцом творения. Тут он был лишь досадной ошибкой. Обыкновенный чужак. Чужак, которого убьют, если он опоздает. И Влад продолжал бежать. Скоро он уже стоял возле того самого места, где впервые увидел зверя в облике человека. Сердце бешено колотило, и не столько от бега, как от осознания того, что это может не сработать. Некоторое время он просто метался из стороны в сторону, гадая, сработает или нет. А потом он увидел человека и облегченно вздохнул. С того самого дня воробьев Влад гайками не кормил больше. Если тебе нравится мой голос либо истории, что я нахожу, не забудь про такие замечательные кнопки, как лайк и подписаться. Но в случае, если хочешь смотреть новые видео первыми, не забудь нажать на колокольчик. Всем удачи и пока-пока.